пришли с вами усталые солдаты, но этот майский день мы отмечаем и никогда тех дней не забываем. День Победы 9 мая праздник мира в стране и весны. В этот день мы солдат вспоминаем, не вернувшись в семьи с войны. В этот праздник мы чествуем дедов, защитившим родную страну, подарившим народу победу и вернувшим нам мир и весну. Войны я не видел, но знаю, как трудно народу пришло. И голод, и холод, и ужин, все им испытать довелось. Пусть мирно живут на планете, пусть дети не знают войны, пусть яркое солнышко светит, мы дружной семьей быть должны. Никто не забыл и ничто не забыто. Горящая надпись на глыбе гранита, поблекшими листьями ветер играет, и снегом холодным венки засыпает, но словно огонь у подножья возник. Никто не забыт и ничто не забыто. Погибшим быть бессмертны на посту, им жить на звании улиц былинам, и в подвигу святую красоту отобразят художники в картинах. Живым героям чтить не забывать, их имена хранить в бессмертных списках, об их отваге всем напоминать и класть цветы под ножем обелиском.